Приветствую вас, друзья! У нас прогноз на первую половину сентября для знака зодиака Водолей. Мы коснемся сферы отношений, любви, для тех, кто уже состоит в отношениях, в браке, и для тех, кто в поиске. Также посмотрим работу, карьеру, бизнес, финансы. Получим совет или предупреждение от Таро, совет от Оракула. Ленорман нам покажет сюрприз, неожиданность. Также у нас будет маятник. Маятник ответит на ваш вопрос, да или нет. Что ожидает водолеев первая половина сентября. Что у вас будет происходить в начале сентября? Ваш настрой, ваши ожидания. Что вас ждет в личных отношениях? Первая карта, у кого есть отношения или брак. Вторая для тех, кто в поиске любви. Работа, карьера, бизнес, у кого есть занятость, что у вас будет происходить. И для тех, кто в поиске работы, ваши перспективы. Финансы. Что вас ждет в конце этих 15 дней? Совет или предупреждение от Таро. На дне колоды шестерка мечей. Шестерка мечей — это перемены. Кто-то может отправиться в дорогу. Это может быть поездка на заработки. Все-таки у нас здесь по деньгам люх. Рыцарь Пентаклей — это, как правило, уехать куда-то с целью заработать. Также это может быть какая-то дорога, не знаю, может кто-то в отпуск отправится, в командировку, кто-то будет переезжать, кто-то будет, может быть, менять работу или сферу деятельности. Также шестерка может показывать перемены в вашей личной жизни. Это может быть уход из одних отношений в другие. Или вы на пороге новых отношений, но по шестерке, как правило, человек колеблется и сомневается, вступать или не вступать в новую связь. Может быть, здесь будет какой-то дискомфорт. Но еще шестерка — это когда мы меняем свои мысли, чувства. Это когда оставляем позади себя какие-то тревоги, проблемы, страхи. И меняем, да, вот свое мировоззрение, мироощущение на что-то более позитивное. То есть, что в моей жизни все теперь будет хорошо. Я это знаю, и так оно и будет. Давайте еще посмотрим сюрприз, неожиданность Водолея, первая половина сентября. Я надеюсь, вам видно. Хорошо, в начале сентября у вас ложится паж жезлов. Ну, это наши дети. Да, у кого-то здесь ребенок. Это 1 сентября. Нужно будет отвезти, привезти, может быть, какие-то секции, кружки. Это заниматься интересами ребенка. Но еще это может быть какие-то планы, связанные с вашим домом. У кого-то может быть здесь, да, ребенок пошел в школу, у вас больше времени, например. Это может быть планировать ремонт, строительство, что-то вот, какие-то перемены, связанные с вашим домом. У кого-то здесь может быть или роды, или зачатие. Также паж жезлов может показывать какие-то приятные новости, известия. И может быть еще эти перемены, какие-то новые проекты, это может быть связано с вашей работой. Это может быть предложение какого-то партнерства, или дела начинают развиваться, как бы двигаться вперед. А для кого-то здесь может быть это новые отношения, это может быть предложение встретиться, куда-то, может быть, вместе сходить, съездить. Да, и зарождение нового страстного романа. Хорошо, для тех, кто в отношениях в браке,
Здесь какие-то новые проекты, как я уже сказала. Ну, может быть, у кого-то реально тут беременность, зачатие. Также это может быть дорога, может быть, куда-то отправитесь. Это еще, знаете, может быть, если у вас отношения, брак давно, это может быть возрождение опять чувств. Вообще туз жезлов может показывать просто очень хороший секс. Ну, давайте мы туз жезлов уточним. Дорога. Дорога может быть по работе, может быть поездка куда-то. Здесь у кого-то может быть покупка чего-то. Может быть покупка автомобиля или переезд. Да. То есть вы переезжаете, но что-то еще будет требовать работы. Но даже если вы переехали на новое место, может быть, там ремонт нужно будет сделать, или хотя бы даже, вот, не знаю, там мебель, полки какие-то развесить. То есть это еще будет требовать вложения вашей энергии. Но кто-то может отправиться, не знаю, в отпуск, или кто-то, может быть, будет переезжать по работе. Также карта говорит, если в отношениях какие-то были проблемы, это может быть именно, как я говорила, возрождение чувств. Это когда по колеснице и по шестерке мечей вот мы оставляем какие-то трудности, проблемы, может быть, финансовые. Это все остается у нас за спиной, да, это движение вперед. То есть это может быть не только финансовые проблемы, а именно решение каких-то недоразумений или трудностей именно в вашей любви. У кого-то здесь, правда, беременность, материнство, может быть, рождение уже малыша. Но еще это дальняя дорога, а еще это эмоции. Эмоции, чувства. Да, ну у кого-то здесь, смотрите, если вы не планировали, да, здесь может произойти зачатие. Хорошо. Для тех, кто в поиске любви, ну для мужчин понятно, это королева жезлов, это может быть представительница огненной стихии, Овен, Лев, Стрелец, или это женщина, которая работает на себя, может быть у нее какой-то свой бизнес, какие-то проекты, или она занимает руководящий пост, это может быть администратор, менеджер. Для женщин карта может говорить о переменах в вашей личной жизни, но здесь как бы, может быть, карта вам советует проявлять вам самим активность. Также это может быть, не знаю, какая-то ваша подруга, которая вас может познакомить. Давайте посмотрим все-таки. Повешенный. Здесь может быть тайная связь. Да, почему-то верховная жрица легла. Вы можете познакомиться, но вы попадете, как будете чувствовать себя жертвой. Книга тоже говорит о тайне. То есть человек будет, может быть, сначала скрывать, по семерке обманывать. Королевы жезлов могут показывать соперницу. У человека есть семья. Здесь вам нужно просто понять, что вот страстный роман, но у человека есть семья. И связь с вами человек будет скрывать. Это может касаться и женщин. Женщина может быть не свободна. Или это касается мужчин. Почему вас новая связь будет останавливать? Вот вы будете сомневаться, вступать или не вступать. Может быть, даже вы и будете знать, что человек не свободен. То есть вот шестерка — это дискомфорт. Да, тут может быть влюбиться, но... Девятка мечей. Да, влюбиться. Но вы понимаете, что человек не свободен. Что вас будет ждать в этих отношениях? Ну, совет ложится колесо фортуны. Скорее всего, эти отношения у вас кармические, и вам нужно их пройти. Может быть, для того, чтобы отработать какой-то кармический урок, или для получения опыта. Работа, карьера, бизнес. У кого есть занятость, тут ложится старший аркан. Звезда. Звезда всегда дает надежду. Но еще это какие-то очень крупные проекты. То или вы можете начать какой-то проект, бизнес. Или это начало нового карьерного пути. Но, как правило, по звезде это
очень хорошие перспективы на благополучное будущее. Но здесь у нас ложится колесо фортуны, как в совет. Вам предоставится какой-то очень удачный шанс реализоваться, показать себя как специалиста. Может быть, здесь кто-то займется, например, какими-то тайными знаниями астрологии или также карты Таро, потому что здесь у нас еще Верховная Жрица легла. Может быть, вы давно об этом мечтали, но или времени не было, или боялись. Шестерка, да, показывает новое начало, но нам страшно. Вот страхи, девятка. Вдруг у меня не получится. Ну, туз кубков-то говорит, это ваше желание, и вы это очень хотите, так пробуйте. Может быть, здесь еще показать себя как звезда, да, может быть, выступить на сцене или получить какую-то звездную роль. И колесо фортуны говорит, это удача. И хватайте ее за хвост. Колесо крутится быстро. Убирайте страхи, сомнения, какие-то вот, какую-то суету, переживания. Вот клевер это ведь тоже кратковременный, краткосрочный шанс. Поэтому им надо воспользоваться. Если вас пригласят в какой-то проект, там, где вы можете вот раскрыться как специалист, то обязательно соглашайтесь. Давайте одну карту. Да, это вот влиться в какой-то проект. Может быть, здесь вам нужно будет еще и какие-то тесты сдать, экзамены пройти, доказать свою профпригодность. Но еще это может быть получение знаний. Но тройка, как правило, показывает какую-то сплоченную команду. Также она советует вкладываться вот в этот проект. Вот эти вложения будут очень удачны. Может быть, вот реально еще по рыцарю Пентаклей, это может быть, конечно, и продвижение по карьерной лестнице, это может быть поездка, командировка, но еще это может быть именно вложение. Вложение в свой бизнес. Хорошо, для тех, кто в поиске, у вас практически тот же самый совет. Во-первых, карта говорит, для того, чтобы найти хорошую работу, нужно еще чему-то обучаться, нужно еще будет потратиться на свое обучение. Еще это может быть предложение, помощь от кого-то. Также это стоять на пороге какого-то нового перспективного дела, проекта, бизнеса. Это вложение на будущее. У вас паж перешел в рыцаря. Может быть, это заниматься каким-то любимым делом, то, что вы умеете. Для кого-то здесь может быть покупка автомобиля, на котором вы сможете зарабатывать. Но здесь вам карта советует вкладываться. Здесь нет риска. Так. Может быть еще получение работы, на которой вы сможете продвигаться вперед. Давайте все-таки посмотрим еще одну карту. Да, тут девятка. Вот карта говорит, все, что вы вложите, будь то в свой бизнес или в свое образование, в дальнейшем приведет вас к финансовому, может быть, к финансовой независимости. Или вот девятка и колесо фортуны – это опять вот удачный шанс. То ли получить работу, то ли что-то начать, и будет развитие. Но вот опять вот книга – это ведь получение знаний, это образование, но еще это может быть проект. Может быть, с кем-то в бизнес-партнерстве. Но это может касаться, конечно, и тех, кто уже работает, или вот для тех, кто в поиске. Клевер может говорить о получении новых возможностей. То есть перед вами могут открыться новые двери, и вам будет сопутствовать удача. А птицы могут показать ваше беспокойство. Вот эти ваши страхи, которые будут вас как бы ограничивать, мешать вам двигаться вперед к вашей цели, воплотить в жизнь какой-то ваш проект или задумку. Может быть, вы долго ждали, и сейчас обстоятельства сложатся так, что вы сможете реализоваться. Поэтому вкладываться, если нужно, то не бойтесь. Это безопасно, и это приведет вас к финансовому благополучию. А деньги. Деньги у нас ложится рыцарь Пентаклей, но я уже его практически озвучила. И в конце этих 15 дней у нас ложится старший аркан Верховная Жрица. Ну, для кого-то это вступление в тайную связь, у кого-то, опять же, это какие-то исторические знания, это интуиция, подсознание. Если вас к этому тянет, ну хотя бы попробуйте.
Еще верховная жрица может говорить об ожидании чего-то. Ну, давайте мы ее уточним. У кого-то здесь переезд. Может быть, при помощи верховной жрицы или была тайна, решится, не решится этот вопрос. Вот переезд, смена места жительства. Но еще это новоселье. Но еще это может быть помощь от какой-то пожилой дамы. Карта Матерь легла. Может быть, чья-то мама поможет вам финансами, чтобы вы смогли наконец-то обрести свое жилье. Или верховная жрица говорит о тайне. Может быть, вы ждали одобрения, например, ипотеки или там кредита. То здесь карта говорит, вопрос решится. Ну а кто хотел заняться эзотерическими практиками, карта говорит, вас ждет успех. Самое главное, вот эта вот карта, это когда человек открыт. Открыт для каких-то новых возможностей, для коммуникаций. Ведь вы же собираетесь заниматься с людьми, работать. Здесь нужно просто быть готовыми к общению. А люди-то будут разные. Будут и хорошие отзывы писать, но и хватает хейтеров. Так, колесо фортуны. Воспользуйтесь каким-то шансом, который вам предоставит Вселенная. Давайте для вас получим совет. Водолеи, первая половина сентября. Совет от оракула Королевы Луны. Вил. Вил – это воля. Здесь карта говорит, решения какие-то в вашей жизни будут требовать от вас действий. Сейчас вы сами контролируете свою жизнь, а не кто-то другой. Самое главное, карта говорит, проявите силу воли, настойчивость по достижению ваших целей. Вам хватит и сил, и энергии воплотить то, что вы хотите. Но еще по этой карте предупреждение. Старайтесь не влиять на других людей, не принуждать их к чему-то. То есть не проявляйте свою волю в ущерб кому-то. И вы, и другие люди обладают свободой воли. Поэтому здесь воля должна быть во благо. Хорошо, и давайте посмотрим маятник. Маятник нам ответит на вопрос, да или нет. Так, маятник, ответь, пожалуйста, водолеям на первую половину сентября. Ответ на их вопрос, тот, который у них есть, ответ да или нет. Ответ да. О чем бы вы ни спрашивали. Вот такой у нас с вами получился прогноз. Я благодарю вас за внимание, за лайки, за комментарии. Всего хорошего.